Значит, с 1995 -го года мы приниматель. И э, э, член комиссии сейчас была создана 24 июля на э, сессии городского совета э, Алексеем Алексеевичем. Значит, вчера у нас было первое заседание комиссии. Значит, число было вчера 7. Хотя на э, момент на... А шестое число комиссия уже должна была дать свои рекомендации в отношении урегулирования ситуации на Это первое заседание комиссии состоялось в Не могу прокомментировать заседание комиссии в будущем Что я увидела на комиссии? Я увидела твердую решимость председателя комиссии, господина Балуха Дениса Валерьевича. Увидела огромное желание господина Ахмерова разобраться в ситуации восстановить справедливость на привозе, увидела э, профессионализм господина Скопленко. И, э, значит, мы не буду перечислять остальных. Скажу, что комиссия настроена на конструкцию. И так надеюсь, что ситуация на привозе будет разрешена. Хочу прокомментировать также выступление господина Лустыкова на канале КТВ. на канале КТВ я узнала о себе лично много очень нового. Хотя лично с господином Устяковым не было знакома и не горюй, говоря, желание. Значит, выводы об этом человеке могу сделать только по его заявлению. Вот видите, сегодня, в 2010 году, господин Усляков дает комментарий. В администрации Львов уверены, что работников базара провоцируют на политические силы и профсоюз. На рынок зачем-то приходят торговцы северного скуляльника и мешают нашим людям работать. И рассказы насчет высокой аренды — чушь. У нас самая дешевая аренда в городе — 17,70 копеек квадратный метр. А договора не получают только с арендаторами которые притворяются реализаторами. Очень профессиональный человек сегодня является заместителем директора Прокомментировать могу это следующее. Для того, чтобы сегодня понять, что происходит на приходе, мы приглашаем любых журналистов комиссию, пройти в администрацию, и мы там, конечно, кого-то заставим, кроме, застанет, кроме начальника охраны реестр договоров предпринимателей. Реестр договоров предпринимателей это э, копии тех договоров, которые должны иметь администрации и личные федерации на руках предпринимателей. Это своеобразная база налогообложения, которую сегодня должно иметь любое предприятие хозяйствующей структуры на рынке. Кроме всего прочего, можно выяснить у директора, каким образом осуществляется арендная плата в размере копеек. На какой счет? Либо через кассу рынка, либо каким образом снимается эта плата. И поручить соответствующие дать поручение э, органам налоговой администрации, чтобы она проверила эту информацию. Я в своем случае готова выступить на любом телеканале, диалоге, дебатах э, с господином Лузняковым и с другими другими представителями. И прокомментировать ситуацию на приходе и попросить их предоставить доказательства в свою очередь. Доказательная база о том, о чем мы говорим, у нас имеется в